Есть, Ваня будет рад. Ну что, ребятушки, приключения начинаются. Чем же еще заняться, когда выходишь в море? Все же не вышли. Русалочка маленькая. Что? Русалочка маленькая, говорю. Мы сейчас поплывем вот в эту голубую лагуну. Настась, ты Она капитан? просто голубоватая, как под Куда вода. плывем? Куда плывем, Настась? В Париж. Париж. Вон Настя сказала, ой, что вон та башня, это Париж. Это значит, мы в Париж поплыли. В Париж бы полетели. Сейчас заплывем вон в те пещеры. Вон в ту голубую лагуну. Я туда поплыву, только в голубую. Вот, прям сейчас сюда нырнем. Красотулечка. Прыгать в открытое море — это вообще что-то нереальное. Правда, я сейчас, видимо, когда обсохну, буду вся в соли, потому что вода очень соленая. Фух, но это не просто, это нереальный кайф. Ева, давай, раз, два, три, прыгай! Красотка! Молодец! Стой! Сейчас волна будет, Ева, держись. Смотри, волна. Вон туда мы сейчас плавали. Ох, сейчас волны будут. Ох, сейчас волны будут. Вот это качает. Фух, мы сейчас, короче, так как вон на тот берег не доплыть на яхте, мы плыли туда пешком. Фух, сейчас покажу. О. Короче, вон берег, мы плыли туда вплавь, короче. Вот, а еще мы хотим где-то, короче, здесь или с другой стороны, около скал, есть какая-то бухточка, залив. А, вон там. Вон за той, короче, вот за этим камнем, там красивая бухта. Но на яхте туда не подплывешь, потому что там мелко. Мы сейчас хотим туда вплавь поплыть. Жалко, что нельзя было туда взять телефон с собой в воду, потому что оттуда открываются с пляжа нереальные виды. Но это останется у меня в памяти. Но здесь просто нереально красиво. Лазурные берега. А здесь очень красивого цвета вода, но это не видно, потому что очень глубоко. Все довольны, все счастливы. Так, ну все, держите. Внимание, отпускаем потихоньку. 3! Давайте Звездочка, летите. Все, пошел. Ну, как мы эту звездочку... Ну что, надо теперь, чтобы этот самолет он не сбил. Теперь надо загадать желание. А что будет, если она попадет на самолет? Хана. Хана. Самолету хана. А потом нам. Сначала самолету хана, а потом нам. She's just a cosmic girl.
Паркуемся, пришвартовываемся. Пираты Карибского моря. Интересно, это рыбацкая лодка уже, где она? Кажется, какой первый справа. Рыбацкая она уплыла туда. Мне кажется, что они всю ночь Поехали там ловят, ставить. а рано утром они возвращаются. А сейчас. Then go start tricking, 'cause it's you I should be checking. So she leaves a female with her cosmic eyes. Oh, now she's just a cosmic girl. Oh, yeah, from another galaxy. My heart's in zero gravity. She's from a cosmic world. Какой? Паркуемся. Сейчас мы быстренько паркуемся и пойдем кушать, потому что мы не ели сегодня весь день вообще. Идеально просто зашли. Не задев никого. Ты бы так не смог? Странно, удивительно. И просто идеально. Просто вот эта ювелирная работа, зайти никого не задев яхтой. А где они? Zero gravity. She's from a cosmic world.